Вот это скала-шаманка с квадрокоптера. А скала состоит из двух таких вот каменных образований. Одна повыше, вторая поменьше. Одна около 30 метров высотой, вторая около 42. В той, что ближе к берегу, есть шаманская пещера. Насквозь она проходит через скалу. Пещера, где раньше шаманы совершали свои обряды и всякие жертвоприношения. Вокруг очень красивые места. И если не смотреть в сторону поселка, где огромное количество всяких домиков и турбаз, то кажется, что вообще ты где-то находишься на диком Байкале.